очистить. Средства.
совсем черная. Будем смотреть на результат.
быстро действует и все это продается.
тоже. Чистка выглядит. Теперь остается завершающим этапом хлором. Резинки распределить. Можете просто хлор залить и все.
Я теперь все промыла. И вот такой результат. Ржавчина практически вся отошла. Вот здесь вот тоже ржавчина была в начале кое-где. Тоже все очень хорошо.